Всем привет! Шла я тут ранним утром и услышала такие прекрасные голоса птиц, пение птиц, которые хочу, чтобы вы тоже послушали. И это я не в лесу нахожусь, а посреди города. У нас есть такое местечко. Конечно, не одно, их много у нас таких мест. Озеро юбилейное. Скоро начнется сезон, будем купаться. Как же хорошо, что я решила здесь пройтись. Эти звуки леса, отдаленность от города, от этой суеты. Прям такое ощущение, как будто я в лесу. Обожаю природу. Люблю весну. Это пробуждение весны, природы, когда все оживает. Новая травка вырастает, листочки на деревьях, птички поют, небо голубое, солнышко светит, различные цветочки. Все растет и оживает, красота, душа радуется. Начинается песня «Как прекрасен этот мир, посмотри». Я восторгаюсь нашей природой, пусть она простая такая, нет морей и гор в нашем крае, но все же она по-своему прекрасна.